Привет! Это планета детства. К нам сегодня с Катюшей пришел в гости слоник и попросил сделать его портрет. И мы хотим сделать слонику приятное и сделать его портрет. Вот мы нашли такого слоника. Вот. И мы будем сегодня с Катюшей его делать. Сейчас мы его откроем. Так, ставь слоника в сторонку, пусть он за нами наблюдает, а ты доставай. Давай помогу. Пока засохнет, стряхиваем излишки бисера. Все, открытка, портрет нашего слоника будет готово. Вот наш клей. Вот такие вот у нас тут бусинки. Давай мы их достанем. Какой цвет бусинок? Синий. Угу. Это какой цвет? Синий. Это какой цвет? Черный. Черный, ну непонятно, тут черный или серый какой-то. Ну, непонятно, потом разберемся. Это какой цвет? Красный. Красный. Зеленый. Зеленый. Желтый. И желтый. Так, вот картинка, по которой мы будем делать этого слоника. Вот, смотри на картинку и говори, какой цвет будем первый делать? Желтый. Желтенький. Открывай желтенький кулечек. Я буду тебе клей помогать, хорошо? Я буду тебе клеем мазать, а ты будешь засыпать. Договорились? Держи желтый. Так, где у нас желтый? Говори, я буду клеем тебе мазать. Вот здесь. Промазываем все хорошо клеем. Вот так. Сейчас я тебе намажу, а ты будешь все аккуратненько, аккуратненько засыпать. Хорошо? Хорошо. Вот так. Вот, давай засыпай. Ты так повыше поднимай, чтобы в клей не вымазывать. Засыпай, засыпай, засыпай. Не бойся. То, что не прилипнет, мы потом все это уберем. Засыпай, не бойся. Вот. Высыпала? Так, вот так аккуратно, аккуратно пальчиком расправляй. Так, давай теперь ножки. Вот у нас получилось какое личико желтое у него. Теперь мы ножки. Сейчас намажем клеем. Аккуратненько. Аккуратно, аккуратно. И все это сейчас. Давай, засыпай ножки. Бери отсюда бусинки. Тебе помочь или сама? Сама. Давай. Сип, не бойся. Вот. Ой, какая красота получается. Угу. И во вторую насыпай. Получается? Угу. Давай. Давай во вторую еще немножко досыпем. Вон во вторую немножко не хватает. Так, засыпала?
Теперь там написано, надо немножко подождать, прежде чем другой цвет делать, надо немножко подождать, чтобы они у нас потом не смешались. Сейчас мы немножко подождем, пока оно высохнет, и будем делать другой цвет. А ты пока вместе определяйся, какой цвет мы будем делать. Так, теперь мы берем зеленый цвет. Мгм. Так, зеленый цвет намазываем вот туда, где мячик. Так, присыпай. Высыпай вот сюда себе, чтобы тебе удобно было. Вот так. Вот, нормально? И присыпай. Зеленый тоже, посмотри, какой красивый цвет. Блестит, переливается. Засыпай, не торопись, потихонечку. Засыпай. Только ты не на одно место сыпь, а вот так вот, ну, подальше рассыпай, чтобы везде хватило. Ой, молодец. Пускай, пускай, пускай. То, видишь, это ж не мы туда положили. Это в кулечек насыпали. Ты сейчас ручки вымажешь, и она не будет прилипать. Угу. Так. Молодец. Насыпай, то потом уберется. Так, высыпай, не бойся, а то клей сейчас высохнет и не успеет. Вот. Все. Хватит сюда. Хватит. Ой, какая красота. Теперь мы берем синий цвет и делаем, что у нас с синим цветом? Посмотри хорошо. Маечка. Маечка, ну или свитерочек, да? Сейчас мы будем делать свитерочек. Открывай синий цвет кулечек. Я тебе пока намажу. Открыла? Давай, высыпай его вот сюда пока, на бумажечку, чтобы тебе удобнее было. В лапку. Так, и ушки. Так. Засыпай пока лапку. А, тебе место надо, прости, дорогая. Давай. Прости, дорогая. Угу. Давай я в носик тут немножко насыплю, потому что я немножечко клея переборщила. Вот так. Так. Засыпай лапку. Угу. Молодец. Сыпь, не бойся. Вот сюда прям наклей, сыпь. Давай вот сюда. Пускай то потом уберется. Вот туда в дырочку насыпай. Угу. Так, хватит сюда. Давай, тебе повернуть ушками. Давай, чтобы удобнее было. Давай ушки. Угу. Давай мы еще в мячик сделаем, а то мячик синий как-то некрасиво был. Вот тут. Давай. Ты согласна? Согласна. Давай. Потому что оранжевого у нас много. И мы сделаем тут еще мячик. Оранжевый. Какого цвета у нас мячик будет? А с другой стороны? Такой красный, зеленый. Зеленый. А вот тут? Красный. А там красный сделаем, да. Так, а тут хватит уже. Угу. Так, смотрим здесь. Тут тоже уже хватит. Так, тут хватит. Мячик засыпай. Давайте я мячик поверну, чтобы удобно было. И, наконец, мы приступаем к красному цвету. Давай, доставай красный цвет. Так, у нас красного получилось чуть-чуть. Мячик.
Красный, по-моему, самый красивый. Они его сделали. Только вот мне чуть-чуть, да? Щечки. Щечки. И шапочка. Вот какой портрет у нас получился. Давай слонику покажем. Слоник смотрит на свой портрет. Как ты думаешь, нравится слонику ему портрет? Да. Нравится? Довольно он останется? М, Вот. А тебе самой нравится такая картинка? Да. Она у нас, правда, еще не очень высохла. Но вот что у нас получилось. У нее здесь есть подставочка. Вот. Ее можно ставить как картинку. Вот наша работа закончена. Кому понравилось наше видео, ставь лайк и подписывайся на наш канал Планета Детства. Пока-пока. Пока-пока!